С юных лет прививая детям аккуратность и прилежание, приобщая их к кропотливому труду, можно вырастить достойных личностей. Основа этого, конечно же, закладывается в детстве. Вот и директор Канашского краеведческого музея Маргарита Филимоновна совместно с умельцами и мастерами народных промыслов организовала встречу с воспитанниками детского социального приюта города Канаша. Дети с непростой судьбой, достойные счастливого детства, поучаствовали сегодня в мастер-классах. На 4 площадках развернулась кипучая деятельность. Не только показать и рассказать, но и принять непосредственное участие в создании художественных творений. Такую задачу поставили организаторы встречи. В течение дня 40 ребят из числа воспитанников приюта познавали особенности того или иного ремесла. Этапы создания матрешек, их характеристики, история возникновения русской игрушки. Об этом они узнали сегодня. Как оказалось, роспись матрешек – процесс увлекательный. Дети прислушиваются к каждому слову мастера. Правильно поделить на зоны, определить место расположения очертания лица. Всем тонкостям дети внемли с удовольствием, а радужные цвета красок также поднимали настроение. Людмила Васильева – талантливый художник, много лет посвятила преподавательской деятельности и сегодня сразу же нашла общий язык с детьми. Наша русская матрешка завезена была из Японии. Самая первая матрешка в Японии была в форме матрешки, разъемная игрушка, туда умещались еще другие матрешки. Она называлась, эта игрушка, напоминала мудрого старичка Фукуруму. От постоянных раздумий у старика как будто вытянулась голова. Получилась немножко чуть-чуть вытянутая голова была. Да, ведь завесена. А знаете, кто выточил эту матрешку? Наш русский токарь все-таки там в Японии жил, и эту матрешку сделал он. И завезена была это в нашу Россию. В 1900 году на Всемирной выставке в Париже получила свое призвание вот эта русская матрешка. И является по сегодняшний день настоящим русским сувениром. Да, ведь Загорскую знаем? Она, похоже, более простая такая, она нарядная в платочке, фарточке такая, да ведь? Простые цветочки разукрашенные. Потом Семеновскую матрешку, наверное, слышали, видели все, да ведь? Она черные пряди волос, черные зрачки, черные реснички и цветочек на переднике у нас идет, да ведь? И полх-майданская, конечно, у меня нету, там цветочки обводятся черной краской, тушью, а потом заливаются цветочки. Авторские матрешки, знаете, они сейчас очень востребованы. На тему сказок расписываются, да ведь, национальные матрешки, которые появились даже у нас в Чувашии. Расписывают чувашские матрешки, смотрите. Вот такие чувашские матрешки. Хохламская матрешка тоже, смотрите, она под хохламу выполненная матрешка. Андрей Юманов 8-й год является воспитанником Канашского соцприюта. Признается, что увлекается резьбой по дереву, но сегодня с удовольствием присела за стол к Людмиле Васильевой. Я знал только 3 вида матрешек, и то, которое мне учительница по географии рассказывала. Мы по географии проходили, чем занимаются народы Российской Федерации. Там были, рассказывали, что матрешками тоже увлекаются. Как из тех или иных предметов и пестрых лоскутков ткани сотворить полезную в хозяйстве вещь, или же вовсе произведение искусства, от которого трудно отвести взгляд. Вот этот петушок выполнен лентами с использованием техники тропунта. Тропунта – это, вот видите, выпуклый получился рисунок поверх этого. А вообще вот это печать на ткани. Это принт на габардине, который, люди занимаются и печатают. Я вот выбираю необходимые, мне заказываю, мне присылают различные виды. Ленты атласные. В основном вот эти ленты 3 миллиметра, вот это 2 миллиметра. Ленты мелкие, это побольше, это тоже 3 миллиметра. Вот потому что рисунок небольшой, петушок маленький, поэтому используется вот такая тонкая узкая лента. Это нитки. Девочек особенно заинтересовало изготовление игольниц. Проявив смекалку, из подручных материалов легко может получиться нужная в быту поделка. И стоит отметить, что особенно прилежные ученицы успели изготовить даже не по одному экземпляру. Очень легко изготовить вот такую шляпу. Шляпка – это игольница.
Здесь используется диск или картон, а также вот половинка одноразового стаканчика. И ткань какая есть. Очень красиво. Можно украшать под любому вкусу. И это быстро делается. Это творчество, это создание чего-то нового. Они же увлекаются, им хочется видеть результат. Во-вторых, общение. Передают друг другу там иголочки, ниточки, ножницы, все. Ну и в-третьих, конечно, это подарок. И занятость. Компьютер компьютером, другие занятия. Это разнообразие. Галина Марковна отмечает, что дети подошли к созданию поделок с интересом и с вниманием. Чувствуется, что дети занимались так, как они хорошо владеют ниткой и иголкой. В общем-то, у детей хорошо развита мелкая моторика, отмечает мастер. А вот чтобы присесть за стол к мастеру по художественной керамике Геннадию Николаевичу, поначалу даже не хватало мест, но никто из желающих не остался безучастным. Лепка из глины – процесс завораживающий, ведь этот материал также имеет свой характер. Сладишь с ним, вот и получишь результат. Как говорит Геннадий Николаевич, глина должна созреть. Детям было занятно узнать, что добывают этот материал совсем неподалеку от Канаша и собственноручно готовят. Сейчас я раздаю вам вот эти вот пласты, и мы из них будем делать вазу. Смотрите, вот так вот. Сейчас мы делаем лепесточки вот такие из шарика. Превращаем монету. Смотрите, вот так вот. Смотрите, как мастер делает. Так, монету превращаем. У вас есть тряпочка, вот так вот можно сложить, смотрите. Вот так вот складываем и немножко надавливаем. И что мы получаем? Вот такую тоненькую монетку, типа монетки, да? Это лепесточек. Таких нужно 6 штук. Сегодня ребятам было обещано, что непосредственно состоится и очередная встреча. В следующий раз им отдадут уже готовые изделия, которые они сегодня изготовили своими руками. Стоит отметить, что для первого знакомства мастера использовали несложные техники, так как первостепенно постарались максимально увлечь мальчишек и девчонок новым для них направлением. А дети же с большим интересом и азартом участвовали в этом процессе. Людмила Болтаева, известный в Чувашии мастер народного костюма. Ее работы выставлялись во многих городах Европы. Об особенностях тех или иных украшений мастер рассказала сегодня. Это как бы еще не законченная работа, эту хушпу верховых чувашей, верховых чувашских женщин хушпу. И этот хушпу еще состоит, еще сзади вот такой хвост будет. Вот я это все, конечно, как бы в процессе работы, я это не закончила, специально это принесла, чтобы детки могли видеть, с чего это все начинается, как это будет, и как это нашивать и бисер, и монеты, потому что везде своя технология. Неудивительно, что за этим процессом были замечены только девочки. Одни пришивали монетки, придерживаясь определенной техники, другие изготавливали украшения. Наши дети творческие, и мы частые гости здесь. Сегодня сюда пришли 40 детей. У нас на базе приюта функционирует с 27 марта по 2 апреля оздоровительный лагерь. Значит, а сам приют у нас рассчитан на количество на 30 детей. Мне очень понравилось. Я успела вместе со своими воспитанниками и полепить карандашницу, и узнать очень многого тоже. Этот музей понравился. Мы были, смотрели на матрешки, как вышивали, рассказывали про матрешки нам, откуда они появились. Я видел тут животных. Мне понравилось лепить из глины. Мы не знали, что даже так с глины можно лепить такую красоту, что так получается красиво. Поделки такие красивые. А ты своим опытом с кем-нибудь поделишься? Да. С подружками. Я им расскажу, как я делала. В краеведческом музее карандашницу. Творческий вечер, где ребята дали волю своим фантазиям, в их памяти запомнится надолго. Непростые условия жизни, в которые они попали, скрадываются и стираются благодаря участливым взрослым, которые подают руку помощи в сложную минуту. Директор музея Маргарита Филимоновна выразила благодарность за содействие в организации встречи всем творческим личностям, участвовавшим в мастер-классе. Но важнее, чем награда, художники увидели лучезарные улыбки и добрые глаза благодарных детей. Быть может, среди воспитанников приюта найдутся последователи таланта мастеров.